Всем доброго времени суток. У нас очередная посылка из Китая. И сегодня, я надеюсь, это будет вот такой удлинитель от Xiaomi. Давайте откроем и посмотрим, так ли это. Упаковка, конечно, не очень хорошая. Оригинальная коробка помялась. В комплекте нам продавец положил вот такой переходник. На коробке мы видим штрих-коды. Вроде бы оригинальные. Надписи на китайском. 250 вольт, 10 ампер, 2500 ватт максимум. USB выдает 5 вольт и 3,1 ампер. Ну что ж, давайте откроем. Здесь у нас заклеен фирменные бирочки. Отрезаем, открываем. Видим вот в таком красивом пакетике. Так, в коробке больше ничего нет. Ее мы убираем. Вот в таком пакетике у нас находится сам удлинитель. Удлинитель и инструкция к нему. Инструкция на китайском. Ну и, собственно, никакой конструктивно важной информации здесь нету. Поэтому это убираем и смотрим дальше на сам удлинитель. Кнопка включения-выключения. Вот такая вот вилка. 3 розетки, 3 USB порта. Сам удлинитель завернут в пленочку. Вот, так что сейчас давайте попробуем его включить. Сейчас я подключу его к розетке и проверим. Мы его подключили. Вот теперь у него горит лампочка. Давайте попробуем в него что-нибудь включить и зарядить. Ну, под руку мне попался только 5-й iPhone, поэтому попробуем зарядить его. Включаем, вставляем провод. Там у нас был нарушен контакт. Ну что ж, вот мы видим, что зарядка идет. USB порты работают. Все остальные порты, я надеюсь, тоже будут функционировать. Вот, как-то так. Ссылочка на удлинитель будет в описании. Всем пока и до новых встреч!